Opel Corsa D. Двигатель A14XER. Жалоба на шумную работу двигателя при прогреве. Также двигатель может произвольно заглохнуть на горячую. Пробег автомобиля 65 тысяч. Машина была куплена с рук. Есть подозрение, что лазили в двигатель и меняли цепь ГРМ. Также выскакивает ошибка P0011 и P0014. Сейчас разведу, покажу, как он работает. Так, система Twinport здесь ни при чем, дело не в заслонках. Стучит где-то вот с этой стороны. Такое ощущение, что недостаточное давление масла. Специальных отверстий под манометр здесь нет в этом двигателе. Придется мерить через датчик. Давление на холодную 4 атмосферы. Возможно, вот эти скачки, это срабатывает клапан на насосе. Сбрасывает лишнее давление в поддоне. То, что у насоса хорошее давление, это плюс большой, все нормально. Но это не говорит о том, что здесь все прокачивается как следует. Возможно, где-то либо утечка давления, либо где-то засор. Сейчас будем смотреть по порядку. Так, теплообменника здесь нет. Соответственно, от нашего датчика идет маслоканал в масляный стакан. Сейчас мы его вскроем и посмотрим, что там внутри. Клапанок в стакане нормально держит давление. Двигаемся дальше. Снимаем клапанную крышку. Так, под клапанной крышкой вот такая ситуация. Все чистенько. Цепочка тянута, все четко. Сейчас снимем успокоитель и попробуем продуть систему. Меня интересует вот эта форсунка. Под ней происходит распределение смазки по системе. В центральный канал масляного стакана засунул шланг. Сейчас мы будем продувать. Подавать сюда давление. Как будет себе вести поток масла. Будет ли ему уходить отсюда. Потом снимем бугель, который находится дальше всего от насоса. Заткнем канал и посмотрим, будет ли сюда идти масло. Снял электронный регулятор фаз распределения. Шток вот этот маленький, он был утоплен туда. Я не мог оттуда его достать. Он должен при вот таком положении выдвигаться. То есть спокойно ходить. Он не вылазил. Я его вот магнитом еле подцепил. Промыл как следует его. Так как он сам является магнитом, он притягивает к себе следы износа двигателя. Вот здесь нормально. Мы сейчас почистим. В общем, выставил метки все. В распредвалы подходит планка от Opel Astra H, только другой стороной. На коленвалу тоже метку выставил, но не фиксировал. И вот что я обнаружил. Цепь просто гуляет, откуда он ходит.
по-хорошему здесь надо менять цепь. Так, форсуночку здесь я заглушил, резинку поставил, чтобы нам не облить здесь ничего. И сейчас попробуем покрутить движок, пусть маслом система наполнится. Так, все равно его выдавило. Ничего страшного, куда не попало. Так, кулачки в масле, это хорошо. Все параметры в норме. Давление 1,6. Меньше оно уже не станет точно. Температура 102 градуса. Двигатель опять заглох, ни с того ни с сего. Какой бы датчик на этом двигателе мы не отключили, двигатель должен работать. Будет ошибка, включится вентилятор, перебой там в оборотах, но двигатель будет работать. Любой датчик, даже два датчика. Единственный датчик, из-за которого может двигатель заглохнуть, это датчик коленчатого вала. Датчик коленвала расположен под стартером. Сейчас мы выкрутим, посмотрим, в каком состоянии. Да нет, он чистенький. Просто его, наверное, надо поменять. Кстати, датчик стоял тут на герметике. Кто-то туда лазил. На холодную свистит подшипник ролика натяжителя, его надо менять. На горячую стук исходит из района натяжителя цепи. Вот сейчас мотор прогрелся, слышно только небольшой шелест форсунок. Это все в пределах нормы. Бодро бежит. Когда в натяг машинка едет, чувствуется небольшой перестук цепи. Так, сейчас она не прокатился, тянет движок вообще отменно. Все-таки 1.4 для такой малышки это прям с автоматом. Ошибок 11-х, 14-х не видно. В общем, вот этот стук, он исходит от цепочки, пока автомобиль не прогреется. Также требует замену ролик натяжения ремня вспомогательных агрегатов.
Масло на шейкер из подвала поступает, все нормально.